вами Лут ТВ. И сегодня я буду играть в игру под названием DayZ. И да, у меня стал лучше звук. Да, у меня новый микрофон. И да, этот графон. Сейчас посмотрите, что вообще у меня происходит. Как видите, все стоит на очень высокое. Тут, если что, низкое или очень низкое. Так что тут не поставить. И это очень высоко. И не лагает. Не лагает. Это травинка. Это небо. Ладно. Хватит наслаждаться. Поехали, ребят. Так, какой-то вижу стол. Какой-то стол. Возле него ничего. Еще когда поворачиваюсь, знаете, такой ух. Так, ладно. Смотрите. Какой-то ролл. Какой-то ролл. Это какая-то фигня. Ой, это этот сено скрученное, да. Ой, это сено. Я на каком-то оказался поле, я так понял, да? Да. Какое-то поле, тут сено. Я так понял, что вот эту фигню нужно отключить. Где она у меня? Там просто высокая. Отлично. Потому что с высоким мне более нравилось. Ну, кому как. Отлично, теперь хотя бы давайте прогрузимся. Отлично. Первый зомбарь. Пожалуй, я к нему лезть не буду, потому что у меня сейчас нет никакого оружия, кроме своих рук. И плюс у меня слишком мало тряпок. Чтобы потом, если у меня было бы кровотечение, перевязать себе рану. Ну, а если у меня будет кровотечение, я перевяжу себе рану, естественно, если я там упаду или еще что-то. Но мой персонаж уже хочет есть. Какой он обжора. Ах ты персонаж, ну ладно. Кто это был? Черт! Это один из зомбарей. Медик, уйди. Медик, уйди. Медик, уйди. Пока. Пока, медик. Побежали отсюда. А! Скорая помощь. Да вам нужна скорая помощь. Отстаньте. I can feel blood dripping. Ай! Мне сейчас понадобятся тряпки. А! Бежим. Бегом. О, они бегут. Бегом в поле, давай, туда. Бегом. Они там? Да, они еще орут. А, он хочет пить, он хочет есть, он хочет всего уже, мой персонаж. Да что ж такое-то происходит? Этот день, он нескончаемый какой-то, я не знаю, что вообще тут происходит. Ладно, бежим. Бежим отсюда. Бежим! Скорая помощь, отстань. I'm slowly warming up. Я понимаю все. Ну, надо бежать. А, они бегут. Тряпки использовать не успею. Надо бежать дальше. А, это blood dripping of my body. Я понимаю, ты истекаешь кровью. Но мы не успеем. Мы реально не успеем. А что я нажимаю? Все, можно попрощаться с этим миром, мне кажется. Какой-то дом. Какое-то село. Прыжок! Нет. Бежим, давай. Кто это? Лиса, оса, я не знаю, волк. Главное, не волки. Я ненавижу волков. Волки подпортят мне, конечно, жизнь. Высотка. В высотках... Что там можно найти? Там ничего особого нельзя найти. На самом-то деле там ничего такого и не найдешь. А что я могу сюда забраться? Он до сих пор бежит. Давай на высотку. Давай, я понимаю, я истекаю кровью, мне нужны тряпки. Иначе я умру, да. Черт, бежим. Сюда. Давай, бегом. Пошел. Надо искать
эвакуационный выход какой-нибудь, не знаю. Быстрей. Черт, волки там. Перевяжись. Перевяжись. Что происходит? Я не могу перевязаться. Какой инспект? Это не тряпки. Пока. Прыгай. Что происходит вообще, да? Пока с этим миром, а. Ну все. Я пошел. Пока. Да, вы погибли. Я так не хотел погибать. Но мне пришлось. Ладно. Продолжай. Может, ты продолжишь? Я понимаю, что я умер. Я так понял, нужно нажать респаун. Да! Почему вы не подождать 24, 23, 22 секунды? Нет, я на это не соглашусь. Так, ребята, мы уже... Поехали! Мы в каком-то лесу. Мы где-то очнулись. Мы начинаем сначала. Сначала! Угу. Ветка. Чё, search the wooden stick, да, я хочу. Ищи ветки, давай, ищи ветки, чувак. Чувак, давай, мути, все крути. Есть, нашел? Молодец. Хая. Можно не привязаться. Да. Можно использовать. Почему я не мог в прошлый раз этого сделать? Ладно. Непонятно почему. Бежим. Так, нужно найти камушки. Давайте найдем камушки. Какие-то ягоды. Ребят, если вам эта игра понравилась, то мы будем, конечно же, продолжать. Обязательно продолжать. И можете даже в комментариях, ребята, написать, какую игру попроходить. Я думаю, можно проходить игру The Forest. Она там тоже хорошо так выставлена. Ну, в принципе, она хоть и старенькая такая, но, в принципе, можно было бы поиграть. Но вы пишите, во что вы хотите, вы бы хотели, чтобы я поиграл. Ладно, пошли. Какие-то у нас заросли тут непонятные. Березы. Ладно, это все, конечно, очень хорошо, но дайте мне камней. Палки это тоже хорошо. Ветви это тоже хорошо. Все это просто отлично, но я куда-то забрел. Я что, на каком-то острове? Гускачанковка какая-то. Непонятно, что случилось. Вот, камни. Еще больше камней. Девиз. Я не знаю, каменный какой-нибудь. Дайте камней. Камней дай. Дай камней. Камней дайте, сказал. Дай камней. Камни. Ты что, не хочешь? Он жадный какой-то. Что ты такой жадный? Жадный. Вышка. Все, по-любому бинокль. Так, что там еще? Бинокль. Фальшвейвер. Еще что-нибудь, куча всего. Все, бинокль мой. Какой-то остров. Все мое. Маяк. Это маяк. Ну, маяк, фонарик. Знаю, что такое там, не знаю, по лестнице, чтобы спуститься. Это бинокль, это консервы, это суп, это газировка, это вода и все. И все очень... Короче, мы тут много всего, кучу всего найдем. Я вам это гарантирую, наверное. Фиг тебе, Олег. Угу. Да. Угу. Ребят, мы тут, знаете, очень много всего нашли, на самом деле, в кавычках. Угу. Все, лезем вниз. Короче, я так понял, это штука только чтобы спрятаться от волков, от зомби, поскольку волки не умеют точно лазить по вот этим лестницам. Зомбари, ну, возможно. Кстати, зомбари
общем, так нормально можно спрятаться от волков, потому что волки от вас не отстают. Угу. И это немножко неправильно. Волки должны отставать там постепенно. И не особо локация меня самого. Поставили какой-то лес там. Что-то поставили и все. Типа, на, чувак, вон, выживай здесь, значит. У нас в запасе осталась карта с морем и карта там, где все ресурсы, все. Но тебе не надо карта там, где все находится. А я такой, ну, окей, я и тут сюда иду. Ну, пожалел. Ага, да, пожалел. Был у меня такой вопрос. Я бы точно выбрал лучшую карту. Ладно. Давайте уже будем что-то находить, потому что палка это несерьезно. Это реально несерьезно. Я лучше на этот счет промолчу. Палка это несерьезно. Давайте хотели бы, я не знаю, там труба. Нет, палка. Кстати, из там веток труба. Отлично. Не в смысле труба, все, мне конец. Нет, труба. Такая железная там. Что-то ничего нет, никаких построек. Хотел лесничий домик, охотничий какой-нибудь, я там не знаю, сторожка. Ничего нет. Ни тропинки, ни сторожки, ни растяжек даже, да, там, допустим, ловушек каких-нибудь. Вообще ничего нет. Ничего нет. Ой, я же забыл тут. Опа, зомбарь. Зомбарь, либо зомбарь для нашего времени. Скорее, зомбарь того времени, который у них. Надо присесть. Присесть, я сказал. Люлька, садись. Садись, я сказал. Ага. Ну и иди отсюда. Пока, дедуля. Камни есть? Может, вообще палка? Я уже хочу есть. Я уже хочу пить. Я много чего хочу. Ресурсов дайте и все. Смотрите. По-моему, тот остров больше, чем этот. Но это опять же опаснее. Давайте попробуем переплыть. Да, это самоубийство практически, но... Почему бы и нет? Почему бы и нет? А? Почему бы и нет? Давайте сначала попьем. Ты сказал попьем? А, он ищет камни. Ну давай. I fell down. Да, ты дамп, ты промок. Я ничего не нашел. Молодец. Молодец, чувак, ты ничего не нашел. Молодец. Респект и уважуха тебе. Ага. О, я нашел камень. I have stone. Craftstone knife. Все. Вот это да, еще что-нибудь скрафтим. Что ты там чешешь у себя? Давай, мути, крути. У нас получился каменный нож. Вот это да. Вот это да. Что такое дипок? А, червей наш найди. Съесть червей, точняк, съесть червей. Червей надо найти, давай, ищи их. О! Ты нашел червя. Молодец. Земляной червь. Давай съедим, съесть. Не будет у тебя никакого отравления. Кушай. Кушай постепенно. Неплохо, кстати. Смотрите-ка. Можно искать червей, это отлично. Лоскуты. Ладно, это очень хорошо. Можем искать в земле червей. Ну дайте попить. Попить можно? Это нет, канцел.
Ой, я нашел, кстати, червей, неплохо. Почему бы не найти червей? Почему бы их не съесть? А можешь попить? Попить. Встань. Попей. Пей. Пей. Ну и идите. Куда падаешь? О! Чопстик. Ищи червей. Я тебе сказала, ищи червей. Мы выживем, мы выживем. Деревянная палка, неплохо. Давайте съедим всех червей. Как ты их ешь там? Ага, ты хотел попить. Я тебя понимаю, чувак. Я тоже хочу пить в реальной жизни, если что так. Я перченым наелся. Но черви, они сытны белком, но они не так уж и питательны. Но они не сильно восстанавливают голод, нашу сытость. Поэтому нужно искать что-то более лучшее. Есть, я нашел какой-то охотничий домик или сторожку. Отлично. Если это охотничий домик, оружие. Если сторожка, в принципе, бинокль, оружие. Отлично. Отлично вообще. Еще что-то. Давайте найдем червей. Пишут, ты их нашел? А теперь съешь их все. Что про них пишут? Наживка для рыбной ловли. Ну нет, мы их съедим. Мы их просто съедим. Давай, кушай, кушай. Кушай, мой маленький. Кушай. Что, все съел? Отлично, молодец. Теперь я хотя бы не так хочу есть, я надеюсь, да? Не так. Оу! Что это такое? Баллончик с черной крашкой, аэрозольный распылитель. Можно его выпить, я не знаю. Содержимое под давлением. Кстати, может быть его сломать? Батончик, может быть, какой батончик? Может быть этот баллончик сломать? Хотя зачем? I'm cold. Мне холодно. Я понимаю, чувак, что тебе холодно, но держи себя в руках, а? Кто в этом автобусе? Дайте выйти. Что, нет? Это люди или уже ходячие? О! Большой газовый баллон. Большой газовый с пропаном. Не разбирать, не бросать в вагон. Не использовать везде открытого окна. А, что тут? Что такое шокинг? Шокинг, шокинг. Ты шокирован, что ли? То, что мы нашли пропан? Аптечка, я не знаю, молоток. Молоток возьми, чувак. Я бы взял молоток даже. Ура! Мы вышли сюда! Open lid. Я хочу. Нифига. Таблетки для очистки воды. Фальшвейвер. Это мой дом. Это мой дом. Понятно всем? Так, давайте проведем экскурсию по моей даче. Потом проведем по самому дому. Так, я тут раскидал парочку спичек. Раскидано просто. Что такое сик? Что такое сик? Переводчик. Сик. Что-то ей забыл, что-то знакомое. Что-то знакомое? Сик-то. Сик-как. Сик-как. Сик. И... Понятно? Колд-то это легко. Это легко, это. Холодненько. А вот сик. Написано сик. Сик это у нас переводится как больной. Чё я больной-то? Я не больной умом, я больной. Я ничего не больной. Промокший. Отлично, я промокший и больной. И мне холодно. Отлично, чувак. Тут много зато всего, ребят. Ну вот. Реально.
включи печку. Печка, ты ж так похож на Петьку. А Петька, ты ж так похож на печку. Пожалуйста. Вы же друг другу знакомы, я там не знаю. Включите мне печку. Как эту печку открыть? Включай, это вообще деревянная текстура. Это обман. В моем доме нет печки, я этим славлюсь. Все говорят, у него нет печки. А у меня... О! Комплит. Я комплит. Мне холодно. Пробегись! Тебе надо в Египет, чувак. В Египет. Блин. Реально много всего. Колодец вон. Если мы найдем грязную воду, мы можем очистить ее. У нас есть таблетки. Там они лежат. Где-то были ветки. Так, стой. Ветки взять в руки. Взять в руки. Ты кто хранится? Поддерживание огня, вот. Клади их. Как сделать огонь? Дейзи. Вики в помощь. Только звук убирать. Звук убрать. Какой рингтон? Сейчас мы все вычитаем, сейчас мы начитаемся. Сейчас, чувак, все будет. Что я написал? Дэй. Зи. Все, пиши. Ну и как, чувак? Ага, да. Что понадобится? Уже фризинки замерзают. Че у него надпись есть хотя бы какая-то? А у меня нету, значит. Что такое шарпнет? Шарпнет. У меня ничего нет. Ничего нет. Чё за бред? А даже надписи нету нормальной. Place, fireplace у него написано. Ребят, если я не до конца этого видео не разожгу костер, пожалуйста, ну скажите, как разжечь костер, серьезно. Ну это реально странно. Я не могу разжечь костер, у меня ничего не пишется. Может, я что-то делаю не так? Я определенно что-то делаю не так. Ну вот, может быть, спички, я не знаю, подобрать. Давайте подберем. Беречь от детей. Это понятно. Стопите. Поддерживание огня. Ну, спички давай вот так вот сделаем. Бежим! Ребят, я реально не понимаю, почему так. Может, мне надо... Шарпнуть палки не надо точно их как-то вот так вот для стрел делать, ну, шарпнуться делать. Чувак мой скоро замерзнет, и он уже сильно хочет есть. Он больной, он реально, ему плохо. Сплит. Take two hands. У него хотя бы что-то было написано, а у меня ничего. Нереально. У меня точно такая же печка. Вот она, точно такая же. Давайте возьмем в руки спички. Я ничего не могу сделать. Сплит. Сплит нам не надо.
Флеер, я не знаю. Хоть какое-то тепло. У меня уже гидра. Ну хоть какое-то, ребят, тепло. Считается ли это за тепло? Как спички разжечь. Ребят, в чем, я не знаю, проблема? Что-то я делаю не так, это явно. У меня нет никакой этой надписи. Реально. Уж вот так делать. Ну ничего, я приседаю. Ребят, не получается. Ничего не происходит. Ну, давай тогда. Как разжечь костер без спичек? Дейзи. Давай только быстрей. Так, у меня тоже есть этот импровизированный нож, да? И что? Ну, чувак, давай быстрей. Так. Ну что, I'm starving, он уже starving у меня. И деревянные палки, и что дальше? Ребят, я сейчас умру. Что он сделал? Дрил-кит, какой дрил-кит вообще? Откуда это все? А? Барк, что такое? Я, короче, ребят, понял, по-моему. Короче. Ну, без спичек, но у меня есть спички. Не особо и не надо. Так, земля. Как ты костер сделал? Скажи. Покажи, как ты, вот как, скажи, как ты сделал костер, чувак. Я тебе буду благодарен. Бирчберг, что вообще он имеет в виду? Какие Бирчберг, какие... Давайте возьмем вот это вот все. Вот. Я не умру. Не хочу умирать. Как ты сделал этот костер? Чопстик. Группировать палки. Бренч, вот бренч. Ребят, хотя бы мы будем уже знать больше об игре, реально. Уже больше об игре мы будем знать. Как там разжечь костер, такое все. Потому что я сейчас действительно не знаю. Берг. Да. I have found something. Он нашел просто длинные палки. Так, ну давайте как он. Выбежим куда-нибудь. Чтобы не загорелся ничего. Пока поищем червяков. Fireplace. А как с нуля этот fireplace-то делать, чувак? Расскажи. Ребят, мы хотя бы будем больше знать.
Реально, мы будем хотя бы больше знать. Там, допустим, то, что в воду входить лучше нельзя. Ну, к следующей, ребят, серии, естественно, я буду готов. Ну, давайте на этом закончим, потому что серия, ну, уж очень длинная. Ладно, ребят, с вами был Wood TV. Подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте колокольчик и всем пока!